Ребенок, последний гражданин села, испуганный котенок белый, обломок печки и трубы. Это все, что уцелело от прежней жизни и избы. Стоит белоголовый Петя и плачет, как старик без слез. 3 года прожил он на свете, а что узнал и перенес? При нем избу его спалили, угнали маму со двора. И в наспех вырытой могиле лежит убитая сестра. Не выпуская боец винтовки, пока не отомстишь врагу за кровь, пролитую в коповке, и за ребенка на снегу. Боль в спине, то барахлит сердечко. Держись, ты, дед, посидине, а по душе мальчишка. Давно остыл последний бой в развалинах Рейхстага. А честь бойца всегда с тобой твоя присяга. Живи, солдат, пока живой, не остывай на марше. Салют тебе, наш рядовой! Ура тебе, наш марш! Мир и дружба всем нужны. Мир важнее всего на свете. На земле, где нет войны, ночью спят спокойно дети. Там, где пушки не гремят, в небе солнце ярко светит. Нужен мир для всех ребят, нужен мир на всей планете. Пусть бомбовозы пулеметы не строчат и пушки грязные молчат. Пусть в небе не клубится дым и пусть небо будет голубым. Пусть бомбовозы по нему не пролетают никому. Не гибнут и люди, города, мир нужен на земле. Всегда! Когда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край, солдаты подарили вы планете великий май, победный май. Еще тогда нас не было на свете, когда
когда военной буре огневой, судьбу решая будущих столетий, вели вы бой, священный бой. Еще тогда нас не было на свете, когда с победой вы домой пришли. Солдаты мая, слава вам навеки, от всей земли, от всей земли. Еще так благодарим, солдаты, вас за жизнь, за детство и весну, за тишину, за мирный дом, за мир, в котором мы живем. Мы обращаемся к гражданам нашей великой страны. Мы не хотим войны, мы хотим мира. Мы не хотим войны, мы хотим мира.